Добрый вечер. В прямом эфире 34-го телеканала программа «Погляд». Сегодня мы говорим о поддержке бойцов в зоне АТО. Чем уже смогли помочь волонтеры и насколько обеспечены те, кто на передовой защищает Украину. Наш гость – волонтер и юрист Юлия Сегида. Юлия, добрый вечер. Добрый вечер. Юля последний благотворительный марафон организованный с вашей помощью прошел в субботу в день города. Ваши волонтеры работали на фестивальном причале, а так как 34 канал вел прямой восьмичасовой эфир именно с набережной мы успели это заснять и мы можем показать как это было давайте посмотрим. Вот только мы подошли, а уже видим, что люди оставляют все-таки свои средства в помощь раненым и в поддержку армии. Скажите, вот много людей уже подошло? Вы знаете, мы сегодня, вот это вторая наша локация. Первая локация была возле Цума, пассажа. И очень активно вот эта коробка была собрана за час буквально. То есть сейчас мы приехали на фестивальный причал. Надеемся, что также активно люди будут поддерживать наши начинания и помогать солдатам в АТО. Итак, пожалуйста, теперь давайте поподробнее. Какова была главная цель этой благотворительной акции? Цель акции очевидна – собрать средства на закупку кровоостанавливающих средств. То есть мы в этой акции, вот благодаря Марьяне, мы сфокусировали свое внимание именно на кровоостанавливающих средствах. Это была вот наша задача, то есть очень было много еще волонтеров, которые закрыли своими усилиями какие-то другие потребности. Вот в данном случае мы говорили людям, которые к нам подходят, именно о том, что 70% гибели причина — это потеря крови. Это было указано на плакатах, это привлекало внимание, Понимаю. да, и мы с Марьяной об этом говорили каждому, кто подходил. Мы демонстрировали то, что мы будем покупать, и даже с нами было два бойца, которые которые это все демонстрировали, показывали это, реально людям, на себе, да? да, они на себе это показывали, как это работает. И очень многие люди не понимали, что это такое. То есть некоторые некоторые действительно останавливались и с большим интересом слушали и смотрели о том, что что делают вот эти ребята и как они все это демонстрируют. Интересно был. пример имел эффект, то есть люди начинали понимать, о чем идет да, речь. Да, и Я скажу, что это была вообще замечательная идея. Вот именно такое, вот скажем, показа, показа, показать что на что мы собираем деньги, потому что когда об этом говоришь, когда об этом пишешь в фейсбуке, там в социальных сетях или просто ты пишешь что нам нужны кровоостанавливающие средства. Люди не очень понимают, что о чем идет речь. И люди не понимают, чем отличается один жгут от другого жгута. То есть сейчас, когда когда все это мы уже увидели, когда мы это увидели в госпитале, когда мы увидели результаты наложения резиновых жгутов, и мы понимаем также, что процент гораздо меньше в армии, допустим, НАТО, которые снабжены современными средствами по, крово по остановке крови. То есть мы, мы это демонстрируем, мы это Объясняем уже наглядно, и я скажу, что очень многие даже брали и вот так вот в руках крутили и смотрели, а как это, как это работает. Юля, давайте, чтобы и понимали наши телезрители, вы пришли не с пустыми руками, то есть вы принесли с собой образцы да? Да. вот этих жгутов, давайте покажем. Да, вот чтобы это... чтобы лю... наши зрители понимали тоже, о чем идет речь. А, вот а, фактически вот этот вот кровоостанавливающий турникет, его еще называют жгут, но вообще-то это турникет кровоостанавливающий, он заменяет тот резиновый жгут, который которые мы привыкли видеть, когда, допустим, там у нас, ну, когда мы видим какие-то сюжеты по телевизору, это красный, такой вот красный резиновый жгут. Когда... когда он и есть. Нет, это то, это... То, что заменяет, заменяет, да, это то, что заменяет красный резиновый жгут. Почему? Потому что э, резиновый жгут перетягивает, настолько передавливает сосуды, что когда к нам поступили раненые, помните, у нас была пятница, в которой было очень много раненых, и были буквально, вот сразу были заполнены больницы. От количества ампутаций, вот я, например, просто вот, я была шокирована количеством. Это и вы я... говорите, я извиняюсь, о это 80 июля. человек Соловайска, да? да. да? Его, э, нет, 80 человек Соловайска, это вот уже последние события. А это были это события были события июля, помните, когда, вот, когда оставили госпиталь в аэропорту в срочном порядке, вот такой полевой, когда был очень большой наплыв раненых. И вот тогда, когда я даже спрашивала у медиков, вот какова ситуация, то медики говорили, что это просто немыслимо, количество ампутаций просто зашкаливает. Почему? Потому что жгуты были очень долго а, на конечностях, и поэтому ничего не остается, как ампутировать. Очень это было, это, это ужасно. На тот момент мы уже с июня месяца мы уже работали над тем, чтобы завозить в Украину кровосстанавливающие, современные кровоостанавливающие вот такие вот средства, и вот тогда вот, скажем так, мы бросили силы на то, чтобы вот их максимально больше закупать. Они они дорогие и их не так просто закупить, но благодаря Сколько стоит такой жгут? Вот этот стоит, ну в лучшем случае 12 долларов, то есть это фактически ну 170 гривен, но это многоразовый, это многоразовое использование такой вот турникет, и его невозможно ни чем заменить. Что он делает? Ну, на моей руке это будет не очень наглядно, но фактически, если резиновый жгут нужно затягивать, перетягивать, да. то вот это делается вот так вот, вот одним движением. Быстро и самостоятельно. Очень быстро, очень быстро самостоятельно. И что и, и что характерно для именно этого турникета? В нем есть вот такой мы вот такой зажим, то есть, когда он накладывается на руку, на ногу, на конечность, да, его еще можно вот таким вот образом подтягивать, усиливая угу. фактически, усиливая давление, и очень удобно. Застёжка. Вот такая застежка, которая фиксирует, во-первых, турникет, во-вторых, здесь пишется время наложения этого турникета. То есть все продумано. То есть это то, что делается, грубо говоря, под огнем, когда mm -hmm. когда у нас боец а под огнем. Когда время а счет идет время, течение секунд. Когда, да? когда идет, когда кровотечение и когда счет идут идет даже не на минуты, а на секунды. Вы видите, что я сейчас его наложила просто буквально в считанные секунды. Секунду Раз, два. да, и затянула. Резиновый жгут требует гораздо больше времени, и самое главное, резиновый жгут требует больше Умение. То есть Кроме... не всякий сможет, да? Ну, быстро, не всякий. Критический да, момент, быстро не всякий. К тому же еще резиновые жгуты, которые я видела, есть жгуты 2004, 2014 года выпуска. Но я вам скажу, что я ужаснулась, когда я на Востоке увидела у бойцов, у солдат. Я увидела у них жгуты. 2000 я помню, по-моему, 4 2006 что-то такое. То есть, это, это, очень это, это, это те резиновые жгуты, которые уже даже под временем рассохлись. Даже То есть так. это, это, скажем так, наличие этого жгута значит его отсутствие. Вот. Они вот этими резиновыми жгутами э, их там на их все равно нельзя использовать по назначению, поэтому я вот даже фотографировала, как они перетягивают этими жгутами автоматы, там приклады и так далее, потому что другого назначения у этого жгута уже просто нет. Они это понимают. Поэтому mm. вот это это крайне важное э, средство под огнем остановка крови в течение нескольких секунд. Потом, потом боец, скажем так, его могут оттащить, он может отползти в какое-то безопасное место. Безопасное место – это не госпиталь, это окоп, это воронка, это дерево, это любое, любое место, которое позволит ему без огня оставаться там несколько минут. И тогда… Уже тогда с, и, уже да, да, и, и, и тогда уже после этого турникета он может применить вот такой вот бандаж. Он тоже является, это израильская запатентованная разработка, и он тоже применяется как кровоостанавливающий, как компрессионный. Он состоит из вот такой вот подушки, угу. которая накладывается на рану. И вот эффект этого, компрессионности этого бандажа вот в этой скобе. Потому что, когда... Что она делает? Сейчас я вот так вот на себе попробую показать. То есть вот... Вот мы наложили его на рану, мы его вот так вот перекрутили и начинаем мотать в обратную сторону. Таким образом, с каждым мотком путем вот этого вот перегиба мы создаем mm -hmm. мы создаем yeah. ту компрессию, то давление, которое опять же таки позволяет остановить кровь. То есть небольшое кровотечение, даже при, даже вот при ранении с небольшим кровотечением можно обойтись и без турникета. Но турникет необходим, потому что это самое первое средство остановки крови. Дальше мы накладываем вот этот бандаж или может быть у у бойца в аптечке э, индивидуальный перевязочный пакет. Это, конечно, израильский бандаж, это очень хорошо, вот. Но есть еще другие варианты. Это, допустим, перевязочный пакет. Он это не носит. Третье то, что вы принесли. Да, с собой, да? да он, допустим, не несет в себе эффекта компрессионности, то есть он не дает такое давление. А какой у него эффект? Но это, это эффект перевязки ранения, причем вот он может быть для сквозного ранения, как вот mm -hmm. он может применяться для сквозного ранения. Это эффект перевязки. Это замечательный, шикарный, индивидуальный перевязочный пакет. Можно это самостоятельно? Конечно, сделать. конечно. То есть это может быть. Аптечка может состоять всегда из турникета. Это всегда. Мы его ничем не не заменим никогда. Вот и она может состоять либо из израильского бандажа, или вот такого индивидуального перевязочного. Пакета, вот, Юля, который тоже эффективен. скажите, вы озвучили стоимость э, турникета, вот эти бандажи, насколько они дорогие? А, бандаж, вот такой вот бандаж э, стоит, все же исчисляется в долларах, мы же покупаем mm. это за границей, поэтому это потом пересчитывается по курсу. Вот такой бандаж стоит примерно 95 гривен, ну вот до 100, вот где-то 90-95 гривен, вот это, стоимость этого бандажа. Стоимость вот этого, э, вот этого польского перевязочного пакета в районе 60-65 гривен. То есть, то есть это не дешево да, но качественно. Ну, знаете, вот если мы говорим о э, жизни, то ну, вот, то, это, то вот это 170 гривен, а вот это 95. То есть это вот по сравнению со стоимостью жизни или со стоимостью вообще как можно оценить, да, там жизнь, да, или или потерянную конечность. То есть вот это вообще ничто по сравнению с тем, что мы, скажем так, ради чего мы это делаем. Юлия, понятно, на что именно вы собирали деньги. Скажите, насколько щедрыми были наши горожане, какую сумму вам удалось собрать? Большое им спасибо нашим горожанам, потому что они были реально щедры, и они подходили с пониманием. Вот что мы с Марьяной увидели, это, знаете, вот это такое вот сочувствие, понимание в глазах. Потому что когда они видят, ну, во-первых, у нас были очень яркие такие плакаты, и по этому поводу даже была полемика. Накануне даже была полемика в интернете, они, они перегнули ли мы палку с такими вот, скажем так, очень да? Да, с таким да? вот посылом, вот ты мог спасти ему ногу, ты мог спасти ему жизнь. Вот. Мы даже по этому поводу, мы даже в полемику в такую вот вошли и отстояли свое мнение, вот, потому что вот, абсолютно права вот, волонтерс, которая, которая была вместе со мной, Марьяна абсолютно права, потому что, скажем так, наверное, вот какими-то вот, знаете, такими полуфразами, полумерами. То есть это вот, разумело, нужно. Да, учить. вот это не сейчас. Полуфразы, полумеры мы прошли еще на стадии марта, апреля, мая. То есть вот сейчас это уже действительно факт, свершившийся, когда действительно было было очень много ампутаций, когда действительно много раненых. Поэтому вот сейчас я считаю, что это абсолютно правильно. И люди откликнулись. Какую сумму удалось собрать? А, значит, мы озвучили 13 тысяч, по-моему, 0,39 гривен, но когда мы уже были в прямом эфире, когда мы уже вот показывали собранные и посчитанные деньги, нам еще подходили, еще нам докладывали в эту коробочку, и когда мы уже пересчитали их, это получилось 13 119 гривен. Это та сумма, которая позволит нам закупить целую полную коробку вот таких вот компрессионных израильских бандажей. Когда, и Когда, когда э, они могут поступить сам? Мы, мы обещали горожанам, которые к нам подходили, мы обещали отчитаться о покупке и показать, что мы купили в эфире 34-го канала. Поэтому где-то дней через 7 после оплаты наша посылка придет, и мы, мы оплатили ее. Через 7 дней она придет. И я с удовольствием, там в какой-то из, да, из ваших программ, да, с удовольствием мы, мы придем и покажем эту коробку. Поблагодарим горожан за то, что вот 120, фактически в коробке 120 штук. То есть это 120 жизней, 120 конечностей. Будем ждать этой информации от вас. А нашим зрителям я хочу напомнить, что мы работаем в прямом эфире. Наши телефоны 740-10 41 740 10 42. Звоните, присоединяйтесь к нашему разговору. Юля, вы уже опытный волонтер, да? Вы уже не единожды, а много раз были в зоне Ато. И, насколько я знаю, у вас даже семейный подряд. Это так в этом благородном деле? Да, мы фактически начали, в, ну, мы с марта месяца в, в этой ситуации, в этой теме были еще с, с Крыма, мы были как-то так опосредованно, ну, грубо говоря, денежно. Вот с июня месяца мы занимаемся этим фактически, мы ездим, Ездите мы туда. собираем помощь, мы ездим, да, и фактически, да, это семейный подряд, потому что э, вот это мы делаем я, мой муж и мой родной брат. И получается, что сначала это была такая вот семейная инициатива, Потом, когда откровенно закончились семейные деньги, когда уже мы понимаем, что мы эти потребности просто не тянем, к нам присоединились сначала близкие, друзья, знакомые. Потом, когда мы уже показали свой результат, когда мы завезли первую коробку бандажей, когда мы поехали в, в, на восток и отвезли реально помощь, когда мы показали это людям, нам начали доверять и к нам. И сейчас вот уже круг, скажем так, вот, не, да, неравнодушных людей, которые помогают, он сейчас уже расширился. И даже в офис ко мне, вот это тот адрес, который в интернете есть, меня можно найти, и по этому адресу приходят люди, которые меня не знают. Я могу вернуться, и мне говорят, к нам приезжали, вот оставили помощь. Кстати, я хочу сказать нашим телезрителям, что телефон контактный Юлии сейчас на ваших экранах. Если вы тоже желаете присоединиться и помочь, пожалуйста, записывайте, звоните. <связывая> Не раз бываю там. Расскажите нам, пожалуйста, какая сейчас вот на самом деле ситуация? В чем самая большая потребность у наших защитников? Вот идет зима, да? да Осень, зима, холода. Да, вот, вот похолодало и сразу, скажем так, это сразу вот. Переключились на другие потребности, потому что в холода понятно, что их нужно греть. У них началась ангина, мы начали возить средства от ангины, лекарства, лекарства. Да. мы начали возить антибиотики, гивалексы, там ангиналы и так далее. То есть они реально болеют от холода, потому что далеко не у всех есть возможность тепло спать. И поэтому сейчас вот мы будем все равно возить лекарства, потому что они будут болеть, к сожалению. Вот, но сейчас скажем так, первая потребность – это спальники, это термобелье, причем спальники нужны на минус 20, потому что те спальники, которые вот туристические на минус 10, в них уже холодно. Уже холодно? Уже холодно, да, они же спят на земле, поэтому, да, у них уже холодно, и поэтому вот сейчас задача – это как можно больше спальников на минус 20. Термобелье, теплые да? носки, но опять же такие носки высокие, потому что они были выше берц. Это может быть теплая форма, потому что далеко не все обеспечены теплой формой. Это и дождевики, потому что мы уже понимаем, что идет сезон дождей. А есть вообще те, кто обеспечен? Теплая форма. Вы знаете, ну, к счастью, да, такие подразделения есть, но их очень мало. И это те подразделения в основном, которыми, ну, грубо говоря, опикуются вот какие-то такие волонтерские крупные организации. волонтерские организации. То есть они берут под свой контроль, под свою опеку какое-то подразделение. Определенный батальон. Да, да. и это подразделение более-менее. Вот, скажем так, более-менее обеспечено. Вот, но там воюют, сколько я предполагала 50 тысяч человек, то есть абсолютно не, не многие могут так вот, сказать похвастаться какой-то такой волонтерской организацией, mm -hmm. которая вот только ими занимается, и что они вот уже совсем вот у них все хорошо. А скажите, что касается наших Днепропетровских батальонов, какое у них положение дел с этим? Что вам из известно? То, из того, что я, из того, что я вижу, и ко мне обращаются не очень, очень и, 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 и похвастаться нечем. Потому что если батальоны обращаются к волонтерам а, с огромным просто списком, вот у меня сейчас в офисе лежит список, а, просто вот я, я на него смотрю, и мне страшно. Я, он пон... настолько мы огромен, настоль... да? Да, мы, понятное дело, что мы будем максимально стараться, но он просто огромен. Потому что там, а, там формы а, 500, там спальников 500, термобелья 500. Там, потребности. такие, да, футболок там 1000, берц 500. То есть вот как бы... На... Скажем так, когда формирование идет формирование батальона, вот то есть я не понимаю, скажем так, зачем формировать батальон, понимая, что мы не можем его обеспечить. Если государство формирует этот батальон, а батальоны, Нужно его экипировать. Да, батальоны которые подчинены Министерству обороны, но ну, я бы сказала, что там ситуация очень плачевная. Потому что даже те батальоны, которые сейчас воюют вот уже с июня месяца, и сейчас вот у них кто-то уходит в отпуск, кто-то кто приходит да? Да, на доформирование, они сейчас, им сейчас нужно все. Аптечка – это вообще большое счастье. То есть у них те, да, те аптечки, которые им выдают, они критики не выдерживают никакой. Хотя, вот я читала в прессе о том, что якобы закуплено какое-то безумное количество аптечек, аптечек и так далее. Я даже эту информацию слышала. А я, не, я, я это слышала, а я еще не видела этого. Вот если бы мне кто-то а, сказал, вот где можно найти всю эту гору аптечек, я бы пошла и чуть-чуть этой горки батальоном бы забрала. Юля, вот плавно переходим к следующему вопросу. То есть получается, что у нас... В основном обеспечение и батальонов, и армии идет за счет волонтеров. Насколько вот Днепропетровский это движение масштабное, насколько оно скоординировано. Вот волонтерские организации Вот, все. вот э, я не могу, я знаю, Киев, он тоже весьма, скажем, в этом успешен. По другим городам я просто не знаю, потому что я туда вот в это время не ездила. То есть не с Днепр... Да, Днепропетровск, вот меня очень радует вот своей организацией. Вообще организации волонтеров, самоорганизации волонтеров, которая есть в Днепропетровске, может позавидовать любое государственное учреждение и любая коммерческая организация. Потому что без фактически руководителя, без менеджера волонтеры самоорганизации организовались, объединились, координируются они координируются, да. То есть и то, что сейчас происходит вот таким вот естественным образом, ну, это я не знаю, вот, знаете, вот как бы, если бы, наверное, не война, мы бы и не знали, что мы на такое способны. То есть все мобилизовались вот так вот, да? Вот? То есть, вот у нас есть, у нас есть армия, и, откровенно говоря, у нас есть армия волонтеров. И, и, то, что сейчас, и то, что сейчас происходит, и те масштабы вообще, которые сейчас охватываются волонтерским движением, они вообще, они, ну, они очень велики. вот скажите, интересно, вот вы по профессии, я знаю, юрист. Кто те люди, которые с вами работают? То есть это разные профессии, да, никак не связаны абсолютно с каким-то военным делом, да? То есть, ну, кто эти люди? Вот у нас достаточно, скажем так, мы не объединены под каким-то названием в какую-то там группу или сообщество, но тем не менее у нас достаточно много э, волонтеров которые объединены одной идеей у нас мы обменялись телефонами и мы, ко мы координируем себя это и люди которые занимаются э, госп, э, госпиталем и другими медицинскими учреждениями это люди которые занимаются экипировкой и там допустим там э, сбором аптечек там ну, вот, и, и всем остальным то есть и мы не выделяем э, Скажем так, между собой, там кто-то одно, кто -то... то есть мы координируемся между собой. У нас есть у каждого какое-то свое Слово направление. Да, какое-то свое направление. Но это не значит, что если я завожу вот кровоостанавливающие средства, то я больше вообще ничем не занимаюсь. Просто, я... Все да, просто да? я помогаю э, девочкам, которые занимаются снабжением э, госпиталя медицинских учреждений, они, соответственно, помогают мне вот в этом направлении, если, э, если мы можем быть друг другу полезны. То есть, фактически, это все. Это такой один, организм. огромный организм, да, у которого есть вообще вот органы, которые его, скажем, поддерживают, питают и ну, реализовывают вот ту идею, которая, которая нужна, то есть и достигают того результата, который нужен. Мы это видим. Юлия, к сожалению, у нас эфир, время очень быстро истекает. Вот есть такая свежая информация сегодняшнего дня. Вот вы говорили о взаимодействии, да, и взаимопонимании. Вот есть информация о том, что новосформированный батальон, ему поменяли руководство и перед отправкой на фронт. И якобы это не устраивает бойцов. Вот вы были там на Насколько, как вы считаете, важно взаимопонимание, доверие между бойцами и их руководством? Ну, я бы сказала, жизненно важно. Потому что э, вот эта э, психологическая составляющая, она там э, очень важна. И за, и за эту психологическую составляющую и борются фактически. Почему, нужно, почему вот эти, проходят вот эти месяцы э, после формирования батальона, они получают не только навыки, технические навыки по выживанию, технические навыки по пользованию оружием они получают вот психологич... да, они получают вот эту психологическую атмосферу они должны быть как братья они должны быть одной семьей командир в данном случае это это, это мама папа да бабушка и дедушка то есть это фактически знаете вот такой вот ключевой это ключевой человек от которого зависит их снабжение я вам скажу, что сейчас командиры батальонов вот Днепропетровских, например, они меня, они меня просто поражают. Это Почему? те люди. А потому что они, они выдавливают волонтеров, они сами их ищут, они говорят: моим ребятам надо. Вот они приходят, вот у меня были такие. То есть как за они, своих детей? Да, да? Они, да. они ко мне приходят и говорят. Мне надо, вот у меня вот мои ребята, мне вот это надо, вы понимаете? Я смотрю в их глаза, ну как можно, ну как Отказать. можно, как можно этого не сделать? Да. То есть, когда у вот человека приходит и говорит, я готова остаться без аптечки. Вот у меня там, например, там 500 человек. Дайте мне 499 аптечек, я обойду. Вам, да, себя. я обойдусь без нее. Да, у меня просто наворачиваются вот слезы на глазах, да, и, и, и хочется вот сделать просто по максимуму, когда видишь человека, который так печется за, за своих подопечных. Скажите, вот этот батальон по информации, что он вот-вот отправится на фронт. Э может быть, у вас есть какая-то информация, насколько он экипирован? Если, я, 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 я понимаю, о ком идет речь. Нет, он еще недостаточно экипирован, потому что волонтерскими усилиями удалось туда собрать аптечки, но еще не в полном, не в полном составе. Удалось собрать что-то из снаряжения, но сказать, что этот батальон укомплектован полностью, нельзя. Там еще очень и очень много потребностей. Мы надеемся на то, что все-таки им выдадут каски и бронежилеты. Потому и что мы их еще не выдали? Еще пока нет. И дело в том, что ну, как бы мы не осилим мы вот нашими усилиями то, что вот на сегодняшний день делается, мы просто не сможем это осилить. Если они просят все, бинокли, тепловизоры, прицелы, то есть им нужно все, а, по, да помимо, помимо трусов и носков. А скажите, а когда они на фронт отправляются? А, насколько я понимаю, у, у них готовность была уже на 15 число, но может быть это, может быть с учетом того, что сегодня 16, они еще не ушли, и они как бы вот еще по экипировке не готовы, то есть может быть это этот время продлится как-то, может они отложат выезд. Но перед выездом вот я не знаю, каковы были мотивы руководства по замене командира. командира. Может, может быть, мы получим ответы на эти вопросы, потому что сейчас это действительно важно и сейчас это интересно услышать. А каковы же были мотивы, какие основания Но перед отправкой на фронт, конечно, менять, менять командира, который их собирал и который за них беспокоится? Ну, с психологической точки зрения это очень неправильно. Юля, я думаю, что вот раз мы затронули тему экипировки и раз настолько все критично, у вас сейчас есть возможность обратиться к нашим телезрителям, может, кто-то может чем-то помочь. Я даю вам да. слово. Я обращаюсь к неравнодушным жителям Днепропетровска, особенно к тем, которые еще думают и, и надеются на то, что эта ситуация от них далеко. Нет, она очень близко. До войны сейчас три с половиной часа езды. Это очень и очень близко. Поэтому я очень прошу вас, пожалуйста, помогайте нам экипировать и отправлять наших бойцов. Это те люди, которые сохранят и обезопасят ваш бизнес, ваших детей. И поэтому вот им сейчас важны эти средства защиты, им важны бронежилеты, им важны каски. Мы не справляемся, потому что мы можем трусы, майки, носки, мы можем какую-то там снарягу, но закупить на весь батальон касок и бронежилетов мы просто не сможем. Поэтому, пожалуйста, помогайте нам. Куда обращаться людям, которые могут и хотят помочь? А, был телефон, по которому можно позвонить. Я прошу вывести его на экран. Есть телефон, по которому можно позвонить, и вы получите ответы на вопросы. Кроме того, у нас нет одного какого-то подразделения подопечного, то есть мы реагируем на срочные нужды. Поэтому а сейчас вот да? и с этим батальоном, и с другими батальонами, которые в Днепропетровске воюют и воюют давно, но еще не укомплектованы, не экипированы. Мы реагируем на самое срочное. И я могу сказать, что вся помощь, которая приходит к нам, она не складируется. И она нет, отправляется, она, отправ, да? она отправляется реально в зону АТО, она отправляется на восток, она сдается, либо, если есть возможность, то по акту приема передачи. Если мы, допустим, передаем а, эту помощь где-то вот, ну, вот в какой-то зоне, которая не предусматривает какого-то документа оборота, то я делаю фотоотчеты. Вот, и мы э, гарантируем то, что помощь, которая, которая проходит через нас, она реально достается реально в руки тем, кто в этом нуждается. Будем надеяться, что записали телефон и обязательно откликнутся Люди, которые могут и хотят помочь. Юлия, я благодарю вас за содержательный разговор и за то благодар... огромное вам спасибо за то благородное дело, которому вы посвящаете свое время. А время нашего эфира, к сожалению, завершается. Напомню, и погляда была волонтер и юрист Юлия Сигида. Если вы что-то пропустили, нашу программу можно посмотреть на сайте 34.ua. Оставайтесь на нашем канале. До встречи!